Для дачи или загородного дома оптимальным решением будет установка компактной, но производительной печи из чугуна. Она имеет множество преимуществ, главным из которых можно назвать низкую стоимость. Конструкция чугунной печи. Весь корпус камина изготавливается из чугуна, он может иметь разные формы, но чаще всего прямоугольный. В центре располагается топка, которая внутри может быть выложена шамотным кирпичом или плиткой. Но иногда топка также выполнена из металла. Кирпич более предпочтителен, поскольку топка самое жаркое место, температура внутри часто достигает 700 ос, а при сжигании некоторых пород древесины и до 1000 ос, поэтому любой материал рано или поздно придет в негодность. Вот только кирпич или плитку есть возможность со временем заменить. Топки могут быть закрытого типа и открытого, последнее менее предпочтительно, если ставится задача отопить дом, она будет уместна для декоративного камина. Часто дверца топки выполняется из огнеупорного стекла, которое не подвержено загрязнениям, скоплению сажи и капоте, через него можно наблюдать за игрой пламени. Под топкой размещается колосник-решетка, на которую кладутся дрова. Она чугунная, под ней зольник-выдвижной короб или ниша, куда попадают твердые продукты горения дров. Зольник оснащается дверцей, с ее помощью можно регулировать подачу кислорода в топку, от которого будет зависеть интенсивность горения дров. Варианты вывода дымохода. Дымоходы – неотъемлемая часть конструкции каминов чугунных. Поскольку предполагается использовать твердое топливо, а оно выделяет неприятный дым, газы, которые нужно выводить на улицу. Это обеспечивает вертикальный дымоход. Выходная труба из печи может быть на верхней крышке или сзади. Второй вариант наиболее удобен, поскольку так можно спрятать дымохода в стене и чугунная печь-камин будет иметь более эстетический вид. Дымоходы лучше делать из нержавеющей стали, оптимальным решением будут сэндвич-трубы, они имеют более высокие характеристики жаропрочности и в них меньше образуется конденсат. Продолжение читайте по ссылке под видео.